Густела моя усталость, а соловели слова. Только то и осталось, никто не виноват. И уже не из жалости, а от ужаса, что узнал. Нежность сожрана нервностью женщин или мужчин. Осуждать было не за что, лишь причина причин. То есть начало, начало, то, с чего все пошло. Лишь это обозначало абсолютное зло. Но сквозь прошлого рощу начало не восстановить. Лучше было и проще кого-нибудь обвинить. Фатальности нафталинина, как бабушкина фата, одна ленивая линия. Чертова черта. Аполлоны и клоуны, Эйнштейн и дегенерат, как стадо солдат построено, выстроено в ряд. Знаком одним и тем же их можно определить. Убийцу судить не за что, как гения оценить не за что. Так как оба порождение начала, начал и того, и другого, не спрашивая, создавал. Некто, нечто, условно, некая цифра ноль. Вначале было не слово, вначале была боль. Обусловленной прошлым качество существа с мыслями заморочена черная голова. Их существа любого равен иксу того существа, что иного характера и всего прочего пола, звания, возраста и языка. Приравниваю фортепиано к постукиванию молотка. Того, что случилось с нами, больше не увидать. Но существует память, чтоб мучить
и повторять. Сон глаза чудовищ выродил. Годы гадов стирают черты, но тем страшней они выглядят, чем хуже запомнил ты. Каковы они в точности? Крылья, чешуйки, хвост. Чем больше думать не хочется, тем больше думает мозг. От пыток вспотели спины. Коля, мы йоги. Словно стекло картинами рались гноятся ноги. Нас.